Кто сказал, что после 70 поздно исполнять мечты? Многие пенсионеры думают, что поездки к морю для них недоступны из-за возраста и здоровья. Но вот удивительная новость. Морской отдых особенно полезен именно пожилым людям. Йод в морском воздухе укрепляет иммунитет, плавание снимает боли в суставах, а новые впечатления борются с депрессией. Санатории России предлагают льготные путевки для пенсионеров со скидками до 50%. Многие принимают социальные карты. Достаточно справки от терапевта, и можно ехать отдыхать. Чем раньше начнете планировать поездку, тем больше вариантов найдете. Пишите «Экономия» в комментариях для получения топ-5 льгот для пенсионеров в 2025.